Всем привет, с вами Мафия Цыган, и я вам сегодня покажу, как сделать камин. В той серии я показывал, как сделать компьютер. Вот он так выглядит. Сейчас я приступлю делать камин. Так, мы продолжаем. Смотрите, берете, делаете в 4 блока стеночку. 4 блока и вот так. Потом делайте вот так. Вот. Потом. Сейчас. Вот так. Вот так. Понимаете, тут. Так. Вот так у вас должно получиться. Потом делайте вот так. Ой, неправильно поставил. Ну, вот так можно сделать. Так. Потом копайте. И вот так. Вот так делается камин. Это первая постройка. Вот так можно сделать. Вот. Сейчас я вам покажу, как сделать, как сделать стол диджея. Мы продолжаем. Для этого понадобится музыкальный блок, железо, кварцевые ступни и черная шерсть. Сначала берете железный блок и ставьте вот тут и тут ставите. Потом берете музыкальный блок, ставите тут и тут. Потом берете железо, вот так, вот так. Потом вы ставите вот тут и вот тут. Вот. Тут поставили. Потом мы делаем колонки. Вот где-то вот тут можно поставить. Раз, два. Вот колонка. Вот. Сделан диджея, стол диджея. А можно еще вот так. Можно еще вот так. Или вот так. Ну, не так, а там. Потом я вам покажу, как сделать телевизор. Так, мы продолжаем. Я вам показываю, как сделать телевизор. Вот так ставите. Сколько вы хотите. Вот у меня будет пятерной. Потом делаете вот так. Вот так. Вот. Или в 3 блока. У меня будет в 3 блока. В 3 блока, например. Вот так. И потом делайте вот так. Вот. Еще я вам покажу, как сделать диван. Делаем колонки. Так. И вот так. Колонки подойдут. И делаем диван. Так, раз, два, три, 4.
Ну или... Ну да, вот так. Тут ставься. Тут и тут. Потом берете кварцевый блок. Ставите тут и тут. Все. И на этом все. Всем спасибо за просмотр. Я вам показал, как сделать камин, диджеевский стол и как сделать диван и телевизор. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Мафия Пацаган. Всем спасибо за просмотр и всем пока.